Давайте посмотрим мой любимый расклад. Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце под сердцем, сердце успокоит. Думайте о себе. Расклад общий, не забывайте об этом. За личными раскладами в Инстаграм, Телеграм. Что же ваша жизнь? Стучит, гремит, дверь откроет, на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Стучит. Стучит какие-то перемены с возвратом. Что-то вам тяжело дается, но нужно вернуть заново. Что-то к вам придет заново. То есть связано это с какими-то вашими делами семейными. Возможно, у кого-то кризис в отношениях, именно официальных отношениях. И здесь будут улучшения. Вы примете решение на улучшение. Как бы тяжело ни было, но вы будете семью сохранять. Стучит, гремит. Что-то вас раздражает, что-то вам не дает покоя, что-то, какое-то состояние недовольства у вас есть. Вы как сожаление каком-то находитесь из-за отношений, из-за семьи. Но здесь благополучие наладится. Хоть вы устали уже это ждать, но все в ваших руках. Дверь откроет ваша уверенность. Вы приобретете какую-то некую силу в самой же себе, благодаря вашим действиям. Здесь мужчина к вам, дверь откроет, мужчина к вам идет. Мужчина, который сейчас вообще ничего не делает, который, знаете, умеет подавлять свои чувства. Но здесь дверь откроет мужчина со свиданием. Стучит, дверь откроет на сердце. На сердце у вас хорошее начало чего-то, зарождение каких-то прекрасных идей идет. То, что вы, из-за чего вы грустили, у вас идут изменения, у вас как заново пойдет, возрождение пойдет. Возрождение пойдет с этим мужчиной, который на данный момент где-то в состоянии молчанки. Стучит, гремит, дверь откроет на сердце. Под сердцем вы в ожидании какой-то радости, в ожидании победы, в ожидании триумфа какого-то, надежды исполнения желаний каких-то под сердцем. Под сердцем вы к душе лелеете того самого хлопчика, который на данный момент в холодочке находится. Ну, известия от него ждите. И сердце успокоит. От чего-то, как знаете, что-то уйдет от вас. Либо вы от чего-то уйдете. То есть что-то новое должно прийти, а старое уйти. Вы здесь в раздумьях находитесь на пути, как знаете, на пути выбора. Да, нет. Здесь к вам придет человек все-таки, который ушел когда-то, но он идет к вам с возвратом. Сейчас он еще пока что не уверен, но придет, даст о себе знать. Человек идет с новыми к вам отношениями. Ситуацию он уже проанализировал и здесь идет к вам с серьезными намерениями.